Приехали на базу наконец на 2 дня целых. Сейчас будем мотор докатывать. Оставшиеся 5 часов. Посмотрим, как будет себя вести. Китаец, Ханкай. Изолента в подарок. К маслу хватит. Привет блогерам! Привет, привет. В какой руке полная бутылка, а в какой пустая? Ну что? Погнали. Попробуем на Волхове порыбачить. На Ладоге. На базе. Как правильно ударение? Крениц. Крениц. Соседи Спускаемся. наши. Спускаемся вот на это воду. соседи наши. Это мы. Все, залазим. Сейчас закидываем, смотрим. На Волхове. Справа Ладога. Красота. Почти штиль. Пасмурно, тепло и штиль. Вот кончается Волхов и начинается Ладога. Граница Ладога. Теперь мы в Ладоге. Теперь мы сейчас опять плывем в Волхов. Вот уже и вечер. Дружбанище, он там ловит, что-то там пытается. Два мотора по 175 лошадиных сил. Я вообще не знаю, что это чё. Это не мое. Это мое. Они откуда Вот приплыли? наша донка. Вот наши колокольчики. В Ханкае шестерки не могу развернуться, мало места. Короче, сегодня был очень классный момент. Мы плыли, и рядом с нами прям метров, наверное, в 2-3 летела чайка. Прямо Прям нам такая. параллельно. Она прям Да. параллельно нам летела такая. И потом чуть-чуть обогнала, и вот прям вот этот вот размах крыла мы увидели. Она такая хоп, наверх ушла. Это просто было так. Угу. Просто я сейчас покажу. Все нормально? Не заденет? Не заденет. Ты же не туда далеко тут закинул. Нормально. Вот. Очень-очень красиво тут. Обязательно вернемся. Ну, правда, мы еще как бы назад не собираемся. Завтра еще Чё второй там? день. День-день-день? Нет? Ну. Что поймали? Поймали удачу. Удачу. Поймали Удачу кайф, за да? хвост. Поймали удачу. Здорово. Куда она ушла? Ой. Ну что? Ну, давайте. Не хочется? Оставайтесь. Младший фрегат приветствует старшего фрегата. Нашему фрегату уже лет 6, наверное. Гоняет. Как будто вот назад вот дает. Назад отдает. Да. Мотор, короче, такой крутит, и колодка раз тормозит, и... Ну, как будто бы останавливается так и... А мотор вообще фигарит конкретно. Нет, есть такое выражение, когда лодка выходит на редан. Редан это что? У тебя бескилевая, да? Да, у меня плоскодонка. У тебя плоскодонка. Там ничего нет. Вот смотри.
Когда ты набираешь скорость, и Мгм. когда она тормозить начинает, как будто тебе кажется, это неправильно. Вот когда есть колевая, Мгм. там попроще. Вот киль выходит на Я понял. редан, Ага. называется такая, как она, ну, понятие, что лодка, она становится выше над водой. Ты утюжишь воду. Мгм. Ты не можешь подняться над водой. Все, тебе приходится просто утюжить. Вот ты брюхом гребешь, и все, и ничего ты не можешь сделать. У тебя один вариант. Скоростью подбирать, пригружать чуть-чуть вперед. Вот. Когда только перегружаем, мы выходим на глиссер и сразу вот так. Да, Как только пригружать. А ты пузом елозишь. Ты от Мы, этого короче, не- вот так вот, вот Да, едем, и, да, короче, да, она да, гребет. да. Я А такой вот пересажусь, когда и раз, и выходим на глиссер сразу. Да, и когда ты все равно чуть-чуть а? Нос чуть-чуть утяжеляет. Да, утяжеляй чуть-чуть нос, а по-другому ничего не сделаешь. Потому что у тебя плоскодонка, Угу. вот нос пригружаешь, и когда ты уже идешь, у тебя хорошо работает мотор, Угу. и все равно ты приподнимешься чуть-чуть, но нос, когда ты распределишь вот это, Ну, короче, равновесие, в общем, такое да, надо да, сделать да, примерно. да, тогда у Мгм. тебя будет все хорошо. Если бы у тебя киль был, Ага. все равно та же теория, пригружать нос, овса, Угу. она поднимается, и все, и она уже не всей поверхностью точит воду, Угу. а только задней. А если ты выходишь на редан, ты выходишь, у тебя пол лодки бежит по воздуху, а задница мотор тянет. Угу. А ты тянешь все, Ну, да. ты все тянешь. Вот. А тут только эмпирически, как ты. Короче, надо грузить на мотор. Потому что мы когда вот перевешиваем, такие сразу на глист такие и пошли, Да, просто да, пошли. да. Когда я сзади сижу, таким он Не, хочет, но не может. Не может. А вот чуть распределились, и все. И потом ты от этого не идешь, но ты все равно ты лежишь полностью поверхностью. Угу. Ты не можешь подняться. Мгм. Ну, мы просто 5 часов только обкатали мотор, Мы еще поэтому... дальше новый показали, вот 5 часов Новый. катаемся, тут еще 5 часов обкатываем. Ну, ничего, привыкнешь. Привыкнешь, нормально будет все. Это первые 60 лет тяжело, а потом привыкаешь. Да. Все отлично, потом хорошо будет. Вот мы все, да. Нет, это так и надо, так и должно быть. рыбу. А я все жду и жду, да? Убил рыбу. Ну чё, давай с почином тебя, твой первый судачок, доставай. Я убил рыбу. Ой. На, сам делай, давай. Зацепилась она. О, там какой красавец. Хорош. Стоматолог Не-не-не, его. все, это зачетный такой. Не порвать бы твою Да, сеточку. ничего страшного. Вот она какая. Дышит.
Давай мерить. Давай. 40 мерить. сантиметров надо. А я не знаю, где у тебя рулетка. А у меня рулетка, вот смотри, видишь? Ну вот я говорю, твоя. Вот красненькая, видишь? Метка. Давай, мерь. Вот отсюда до красной метки 40 сантиметров. Тут даже больше. Все, зачет. Берем. Берем. 230 рублей килограмм, бля. Сейчас ищем место для того, чтобы искупаться. Вот там дети купаются. Мы вот сейчас проплываем по каналу. Пока не очень романтично. Вот там вот церковь, ну, такая, которую восстанавливают. Тоже было бы интересно туда сходить. Сейчас какой-нибудь причальчик найдем и искупнемся. Лапуль, давай туда, там, где вон лодка стоит с лестницей. Ну, это частная территория какая-то. Ну, где частная? Река не может быть частной территорией. Давай, разворачивайся. Вообще красота. Я в шоке. Кизуля, нам нужен тоже флаг вот такой потрепанный, вон видишь? Зачем потрепанный? Пиратский флаг нам нужен. Давай, куда? Там был пляж, ну такой как песочек. И вот к тому причал. Выбирай. Сейчас просто вышли на Глисе, там даже нам мужчина помахал, видимо, мы Там очень резко как-то... дети купались такие. Да, дети купались, очень, видимо, как-то красиво мы шли. Вот, сейчас все пляжи, все причалы проехали, наверное, сейчас придется Мы купаться сейчас на возле... пляж. Нет, на пляж, прямо А, на на песочек пляж? приедем. Можно и возле камней вот здесь. Не возле камней, там народ везде, вон, все купаются на пляже, там где сейчас там будет. А, все, я поняла, давай, поехали. Искупались. Искупались.
А чего? На, Так вытащи. дома Сюда. никого нет. Давай, разгонись, я тебя Вот здесь. сюда вот, я сейчас тебя вот так вот приплыву. Сейчас просто Садись, дома. лодку Дома, сядь. дома никого нет. Ты будешь вот здесь стоять, Ань. Я тебя далеко никого не вижу. У меня просто лодка вверх, вот так вот стоит, короче. Сейчас Женя меня довезет.